он сначала хотел с братом вместе пойти. Брат сказал, нет, я иду, ты остаюсь. Один брат должен живым остаться. Ну, мань, что другое добавить, просто людина патриот. Справжен. Никакие истории, просто мама сказала, мама, лучше бы ты родила бы мне еще раз. Ранд родился в Армении, в Ереване, в 1984 -м году. Пошел в школу в Ереване. В 1993 году мы переехали на Украину. Учился сначала в Липовской начальной школе, потом в Святиловской, заканчивал Святиловскую школу, 11 класс. После школы переехал в Глобино. Ну, поступил сначала на в кирпичный завод, поработал там, переехал на мясокомбинат. Женился, дочками, не дочка. У меня теща тут с тестем жили, жена у меня с Украины. Решили детей вывезти сюда, чтобы им было хорошо. И война шла там, Началась Карабахська війна. От причина була, що ми переїхали на Україну. В столицу, в столиці приїхали сіл. Дуже добрий, дуже добрий, відповідальний. Можна сказати, захисний був. Ми їздили в школу в сусіднє село. Наприклад, нам не давали міста сідати, він нас захищав уступить міста, хай молодші сядуть. Ну, от так. Дитинство, Щобршне було. Я коли почала виходити гуляти, ми сиділи в одній компанії. І мене образив один хлопець і він за мене захистився. Чим любив займатися? Всім, що йому вийшло, і фізкультурою займався. Ну, В начальній школі такого не було, вже у них там. Ну, що... Любив техніку. Інструменти мої любив, смотри, розглядувати, витітуватися. Такие вещи. Очень тяжело было, потому что там армянская школа по-армянски, а то приехал украинский. Но учился быстро. Быстро научился. Дети же быстро учатся. Быстро научился украинской мовы. Так размовлял, что он любил помогать мне всегда. Рядом со мной всегда был. А чем Ну, любил по хозяйству. В селе как дома. Там гвоздь забил, там косил. Там огород помог, во всем помогал. Они с 10 лет у меня и сына косили. Помогали косить, все, корову держали. Да? Кругом, что надо было помогать до последнего дня, до призыва в армию. Он каждую пятницу приезжал. То не делай, папа, я приеду, сделаю. Папа, то не делай, я приеду, сделаю. Он последнее это працевал на мясокомбинате, Глобинский мясокомбинат. Комбинате там проседал, оттуда и пошел в армию. Он сначала хотел с братом вместе пойти. Брат сказал, нет, я иду, ты остаешься. Один брат должен живым остаться. Но он сказал, я ховаться не буду. Но вы отговаривали его? Нет. Не отговаривал. Я, я говорю, и будешь идти? Да, пойду и все. А Мои как? дети тут, этот дом, этот, я буду Щоб ні одговори, навіть не посилу на що байкамати. Скажу чесно, після того, як ми з ним зустрічалися, я був в зоні АТО. Він мені казав, що теж хоче ну, йти в зону АТО. Але я його відмовляв, відмовляв тоді. Ще скільки разів ми зустрічалися, теж хочу, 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 кажу, поки вам тобі не нужен. У мене кажу, так як я військовий по спеціальності, кажу, воно мені не нужна. Кажу, буде потрібно, тоді підеш. Він тоді трошки якось кажу, так, батьки туди-сюди, сім'я, все це. Він тоді трошки допресів -то був. Там разом із Сашою з ним розмовляли. А чому він хотів туди піти? Ну, він просто людина з таких, що, от… як вам сказати, настоящерний, які дуже емоційні хлопці, які патріоти своєї справи. Вони, От він так як за Україну, він пішов. Був. воевать на данный момент, и пішов би він и тогда воевать ще в 14-15-х Так что тут даже ничего другого добавить, что просто людина патриот, справжній. На общаге, под подтивом они проходили на точно он не говорил, но ну, знаешь, что под Киевом бровары были люди. Они. А после этого, а а после... После этого их перекинули под Бахмутом, под Бахмутом Старшим наводчиком минометная расчета был. А в какие бывали венки? 93-й Холодный Яр. Не бачились, но по телефону каждый день он утром звонил, мама, все нормально, папа, все нормально. На выходе не беспокойтесь, не переживайте, я позвоню вам. Ну, как всегда они так делают. На выходе телефоны не берут, не звонят. Мне какие истории, просто мама сказала, мама, лучше бы ты родила бы мне еще раз. Они уходили с под обстрела, тянули бока, все на себя. Вот просто один раз только пожаловался. А вот, ну, не жаловался. Ну, больше узнавали от племянницы, у меня племянница там недалеко живет, не скажу где. Но она как, они выходили, она ездила, ребятам возила кушать, пить, все там, воды, все помыться. Она нам расповедовала, что все нормально. И всегда он говорил, что все нормально, все будет хорошо. Что знаете, вы чего он загинул? Ну, точно, я не знаю, я спрашивал у ребят, интересовался. И... Надо было выход, но он сидели, говорит, выходит, говорит, грант вышел, броники с автоматом. Он говорит, что мы пришли сидеть тут или воевать? Им надо было выйти к Бахмуту. И он потянул их с собой. Они окапывались, был пролет. Возле самолета Бахмута, как мне рассказывают ребята, там несовместимость жизни была. Ребята не могли его вытянуть сначала. Был сильно обстрел. Потом сказали, нет, мы будем идти вытягивать. Утром пошли его. Спасибо им, что они его там не оставили. Я приехал из работы, и дружина сказала, что загинул грунт. Я сразу приехал сюда, с дружиной разом. И с того момента мы постоянно помогаем, поддерживаем семью. Багатьох знаю, багатьох хлопців вже не на одному були в такому похороні, але він наш односельчанин і, як вам сказати, дружили все. І мені дуже було тяжко. Дуже не знаю, просто не вам цього словами. Просто він з самого дитинства його знаю і дуже важко було. Останні слова. Ну, не мне, маме сказал он. Мама, я деньги получил, я вам скину 20 тысяч. Вам они пригодятся. Это его последние восстание слова было, что как бы, или он чувствовал, для чего нет, чтобы она его тратить. Он у нас фантазером был. Почитать забор. Его план это был. Он перед войной мерил, замерил, все, я забор поставлю. бассейн сделаю, беседку построил. Знаете, такого. У него планов много было. Мрил, много было таких. Я его волю выполнил, забор поставил. Ну, его волю выполнил, беседку сделал. Но бассейн выкопать уже не в силах.